Уважаемые коллеги, еще раз доброе утро. Мы продолжаем. Сегодняшняя лекция посвящена тому, что должен делать врач, каков может быть алгоритм его действия при симптомокомплексе у ребенка раннего возраста, насморк, кашель, температура, как самое частое обращение к врачу в этом возрасте. И будем говорить о том, что должен делать врач-педиатр в первичном звене здравоохранения в амбулаторно-поликлинической службе, когда он приходит к ребенку домой или такой ребенок приходит на прием. Как определиться в том, является ли это состояние опасным, требующим госпитализации, состоянием, требующим лечения, но которое можно проводить на дому, или требующим только симптоматической терапии. И в первой части я давала теоретическое обоснование, почему ребенок все-таки болеет, и можем ли мы сделать так, чтобы он не болел вовсе. Опасности, которые подстерегают конкретного ребенка в условиях нашей общей глобальной ситуации с взаимоотношением между макро- и микроорганизмами, излишнего использования антибактериальной терапии. И мы обсуждали вопрос о том, как выбрать наиболее значимые симптомы, которые были бы абсолютно патогномоничны для каждого из видов заболеваний. И обсудили уже вопрос о специфичности и чувствительности признака. Я предложила для обсуждения банальнейшую ситуацию. Ребенку 2 года, ребенок имеет среднее физическое развитие, ребенок получил все прививки на 1-2 году жизни, он заболел остро, температура у него 39,6, у него есть насморк и кашель. Естественно, ребенок ноет, плачет, отказывается от еды и всеобщее волнение дома. И вот действие врача, который туда пришел или к которому привели такому ребенку. Итак, что прежде всего должен сделать такой врач? Сначала как бы идеологию. Но прежде всего необходимо оценить, вот поскольку мы не можем поставить ему диагноз по золотому стандарту, в связи с тем, что у нас нет лабораторных исследований, и, в общем, у нас недостаточное количество времени, и нам нужно сделать это быстро, не только потому, что у нас времени нет, а потому, что мы должны дать точные рекомендации, что делать дальше ребенку. У нас нет времени его динамически наблюдать даже в течение ближайшего времени, в течение нескольких часов и суток. Прежде всего, нам нужно определить риски декомпенсации ребенка, то есть влияние инфекции на функционирование его органов. Понятно, что если у нас имеется выраженная интоксикация, например, ребенок летаргичен, то есть он спит все время, когда он должен бодрствовать, его невозможно разбудить. Ребенок отказывается абсолютно от еды и питья. Не потому, что он не хочет есть. Это же нормальная ситуация, что во время болезни ребенок отказывался есть и ел очень маленькими порциями. А когда он не может это проглотить, то есть его тяжесть такова, ну или у него, например, есть судороги. Понятно, что некоторые гипотермические судороги можно лечить в домашних условиях, но этот симптомокомплекс может быть и крайней тяжестью состояния ребенка и является абсолютным показанием госпитализации. И тут я думаю, что ни один из сидящих здесь педиатров и слушающих меня такого ребенка дома не оставит. Это требует срочной госпитализации, безусловно. У нас есть симптом дальнейший – это гипертермия. И по каждому из этих симптомов мы должны иметь наиболее вот эти специфичные чувствительные признаки, указывающие нам, это является тяжесть высокая, средняя или низкая. В целом, я думаю, что вы все понимаете, что высокая температура – это положительный признак. Это таким образом реагирует иммунная система на проникновение в организм ребенка инфекционного агента. И на сегодняшний день я думаю, что уже ни у кого не возникает мысли о том, что нам нужно обязательно эту температуру сбивать. На сегодняшний день уже запрещена так называемая тройчатка, которая вводилась в виде анальгина, ношпы и какого-то десенсибилизирующего средства, который мгновенно снижал температуру, но тем самым и убивал те самые активные иммунные ответ, который у ребенка есть. В частности, ответ за счет интерферона, который сам по себе повышает температуру тела. Сегодняшняя установка сбивать температуру только если она выше, чем 38,5. И если ребенок себя неплохо чувствует, то есть его самочувствие относительно его заболевания страдает незначительно, температуру можно не сбивать и в более высоких цифрах.
Отдельно могут стоять те дети, которые перенесли уже в течение жизни фибрильные судороги. Фибрильные судороги возможны, как известно, они возможны до 5 лет. И у этих детей скорее порог, при котором мы снижаем температуру, будет несколько ниже. Хотя этот вопрос тоже достаточно спорный, но сейчас мы его обсуждать не будем, мы возьмем среднюю часть. Итак, гипертермия не является грозным симптомом. И одна сама по себе гипертермия не является показанием какой-либо специфической терапии. Но гипертермия может быть и сигналом крайне тяжелой инфекции. И этот сигнал крайне тяжелой инфекции – наличие менингита или остеомиелита. Поэтому при температурной реакции, которая высокая, выше, чем 38,5, нам нужно оценить, есть ли ригидность затылочных мышц. Для того, чтобы оценивать, есть ли ригидность затылочных мышц как наиболее патогномоничный симптом для менингита, совершенно не обязательно укладывать ребенка в специальную позицию и пытаться ему согнуть шею. Если ребенок двигает шеей, у него нет ригидности затылочных мышц. Поэтому одним из действий, которые мы можем сделать по отношению к этому ребенку, это просто провести перед ним игрушкой. Если он наклонил голову, у него нет ригидности затылочных мышц. Это займет 1 секунду, но даст вам возможность убедиться и написать, что ригидности затылочных мышц нет. Вторым грозным симптомом, который может быть при гипертермии, это остеомиелит. К сожалению, редкая ситуация, но которая достаточно часто относительно других возрастных периодов бывает у детей раннего возраста. Что нам нужно сделать, чтобы исключить остеоартрит и остеомиелит? Нам нужно посмотреть, как двигаются его руки и ноги. Есть ли гиперемия, отечность по суставам или по ходу кости. Но во всех этих случаях движение в этой конечности будет значительно изменено или ребенок будет скован. Поэтому, когда мы вводим перед ребенком, одновременно смотря, есть ли у него ригидность затылочных мышц, мы можем протянуть это ребенку. Если ребенок берет игрушку, и если его обычное состояние ребенка все равно он интересуется, мы можем попросить это сделать родителей, если у ребенка есть реакция на белый халат, если вам трудно войти в контакт с ребенком с учетом его негативизма, так как он себя все-таки плохо чувствует, у него высокая температура. Но если ребенок берет руками, если ребенок встает на ножки, мы можем сказать, что мы исключили и это тяжелое заболевание. Если мы его исключили, то в дальнейшем мы думаем, что температурная реакция может быть связана с вирусной или вирусно-бактериальной инфекцией, наверное, респираторной, если основная жалоба у мамы все-таки кашель и насморк. И теперь подойдем уже к самому главному, о чем мы должны говорить. Что же у нас происходит с самим симптомокомплексом кашель? Сам по себе кашель – это, понятно, ответная реакция. Сам по себе кашель еще не говорит ни о том, опасен он или не опасен. Мы имеем дело с 3 компонентами. Первое – это есть ли у ребенка затруднение дыхания. То есть, если у него затруднение дыхания, какое? Оно может быть в виде стридера, то есть затруднение на вдохе, что является патогномоничным для крупа. И здесь необходимо принятие решения, возможно ли срочно сделать что-либо в условиях поликлиники, на дому и так далее, или требуется срочная госпитализация, потому что круп – это ситуация опасная для последующей жизни ребенка, развивающаяся поминутно. И вторая часть – это удлиненный выдох или обструктивная ситуация, которая очень характерна для детей раннего возраста, которая значительно менее опасна и практически никогда не приводит к статусу, как, например, при астме. Поэтому здесь может быть более пролонгированный контроль за состоянием ребенка. В любом случае, степень затруднения дыхания будет нам говорить о том, что что-то происходит уже с самой легочной ткани, и значит, у нас есть риск гипоксемии и гипоксии, то есть то, что будет явно плохо для исхода заболевания и для прогноза состояния ребенка. То, что требует очень острого лечения и практически невозможности в ряде случаев оказать это лечение в домашних условиях. Сейчас мы будем говорить о наиболее специфичных и чувствительных симптомах из всего многообразия, которое указывает на то, что
какова примерная нозология при симптомокомплексе кашель как проявление риска заболевания дыхательных, как проявление заболевания дыхательных путей, соответственно, риска повреждения легочной ткани. Если бы вот мы сейчас с вами начали бы писать список, что же характерно для дыхательной недостаточности у детей в раннем возрасте, то у нас, наверное, был бы список около 20 наименований. Когда в прошлой части лекции я говорила вам о том, что может быть множество признаков с относительно низкой чувствительностью, специфичностью, но они могут быть при данном заболевании, то если мы поставим их по ранжиру, и я вам рассказывала, что буквально на сотнях тысяч детей и анализов их истории болезни была проведенная работа в течение 20 лет экспертами Всемирной организации здравоохранения по всему миру в поисках, в анализе вот этой высокого сочетания специфичности и чувствительности, которая была бы выше, чем 96%. Мы, конечно, ничего не можем стопроцентного достичь, это понятно. Так вот, какие-то являются симптомы. Например, при пневмонии может быть раздувание крыльев носа, западение еремной ямки, западение мечевидного отростка, западение межреберных промежутков, может быть цианоз носогубного треугольника, могут быть влажные хрипы, может быть одышка, может быть втяжение и так далее. Вот я уже просто так навскидку перечислила практически десяток симптомов, их может быть еще и больше. Но когда их всех разложили по значимости, то вот здесь я хочу, чтобы вы посмотрели на слайд. Что же получилось наиболее чувствительным и наиболее специфичным как риск жизнеугрожающего состояния при респираторных инфекциях? Это оказалось втяжение нижней стенки грудной клетки, это оказался стридер, то есть нарушение на вдохе, короткий вдох, невозможность вдохнуть воздух и учащение дыхания выше порогового уровня. Начну с учащения дыхания выше порогового уровня. Что это такое? Обычно, когда на лекции я спрашиваю педиатров, ну скажите, а какая должна быть частота дыхания? Например, у детей в возрасте 1 года или в возрасте 3 лет, пожалуйста, то мне обычно все с готовностью дают и называют абсолютно правильно средние физиологические цифры. Физиологические цифры нужны нам для оценки физиологии. Когда же мы имеем дело с пороговым значением между дыхание не учащено и учащено, нам нужно знать предельно допустимую цифру, которая имеет специфичность и чувствительность, ну, по крайней мере, чувствительность не меньше, чем 96%. То есть 96% детей, которые будут иметь частоту дыхания выше вот этой пороговой, будут иметь повреждение легочной ткани, гипоксемию и риск развития пневмонии. Вот смысл. Поэтому нам нужно эти цифры знать. И эти цифры были получены на вот этих огромных массивов исследуемых истории болезни детей. И вот на следующем слайде они представлены. В возрасте от 2 месяцев до 12 месяцев это 50 и более. От 12 месяцев, включая 12 месяцев, до 5 лет это 40 и более. Я хочу об этом несколько слов сказать, потому что я помню себя, когда я только начала этим вопросом заниматься, для меня этот параметр был очень удивительным. Но вот здесь на слайде я даже внизу это приписала. Если посмотреть на любого врача, который приходит к ребенку, то он сначала бросается за фонендоскоп и слушает. А вот выяснилось, что аускультация – важнейший, безусловно важнейший и необходимый компонент – является менее чувствительным, чем подсчет частоты дыхания. Надо вам сказать, что сейчас я практически не вижу врачей и не вижу данных в истории болезни, которые считают частоту дыхания у ребенка до 5 лет за 1 минуту. При этом нужно помнить, это должна быть минута, потому что у детей нерегулярное дыхание.
И нельзя посчитать за 15 секунд и умножить, потому что от нерегулярности вы получите неправильные данные. Плюс ребенка мы не можем, как взрослого, заставить стоять тихо и спокойно дышать. Он будет все равно вертеться, он будет иногда всхлипывать, хотя нам нужно, чтобы это все было в достаточном покое. Но при осмотре ребенок, скорее всего, не будет спать, то есть полного покоя не будет. Поэтому, чтобы нам снивелировать вот эти вот моменты, которые могут внести неправильность нашего диагноза, с учетом того, что всего мало признаков, которые мы будем исследовать, нам нужно, чтобы мы посчитали за минуту. И хотя у нас мало времени, но эту минуту мы должны потратить обязательно и сказать маме, что сейчас мы будем подсчитывать частоту дыхания. И ребенок должен быть на коленях у мамы, и нужно открыть у него так, чтобы мы видели грудную клетку и его животик, и по подъему грудной клетки, не потому, что мы подносим к нему фонендоскоп. Это можно сделать, но поднесение фонендоскопа к ребенку прежде всего его испугает, и он начнет плакать и суетиться, и тогда у нас частота дыхания будет заведомо выше, чем она есть у ребенка. Поэтому лучше это сделать глазами. Сегодня секундомер есть практически на каждом мобильном, у нас есть на наших часах, для того, чтобы мы могли за минуту посчитать дыхание. Вы мне скажете, у ребенка 39,6, значит, его частота дыхания будет заведомо выше. Вот я хочу вам сказать с полной абсолютной уверенностью, и я думаю, что если вы станете приверженцем того, о чем я сейчас говорю, то вы это убедитесь на собственном опыте. Даже если у ребенка отсутствует повреждение легочной ткани, то есть его кашель связан только с верхними дыхательными путями, какая бы у него ни была температура, параметры его частоты дыхания всегда будут ниже пороговых. Они могут приближаться, но быть ниже пороговых. Если вы в этом даже сомневаетесь, пожалуйста, вы можете начать снижение температуры этому ребенку, раздеть его, физические методы использовать, и после этого посчитать частоту дыхания, если, например, вы получили в первой цифре выше пороговый. Хотя я вам могу сказать, что если уровень выше пороговый, то даже снижение температуры значительно не изменит. Иногда родители говорят, ребенок очень тяжело дышит, но вы считаете у него частоту дыхания, и она все равно ниже пороговой, если вы считаете ее за минуту. Это доказанные данные, и я хочу сказать, что на заре моей молодости, когда я еще училась в институте, это было, конечно, очень-очень много лет назад, но вопрос о частоте дыхания в отечественной педиатрии абсолютно. Я специально вернулась, когда я занималась вот этими вопросами, специально посмотрела учебники наших классиков педиатрии, Спиранского, Тобольна, которые огромное внимание уделяли вот этому вопросу о том, что есть одышка и ее значимости, патогномоничности. То есть, другими словами, это наша школа, которая, к сожалению, немножко сейчас выпала из стандартной, так сказать, стандарта нашего оказания помощи. И такой возврат, я всегда говорю о том, что всегда показывала о том, что в старых наших учебниках указывалась вот эта роль оценки частоты дыхания. После того, как мы оценили частоту дыхания, мы можем аускультировать, и мы можем оценить, есть они хрипы или нет. Но даже если их нет, все равно значимость частоты дыхания будет выше, чем наличие хрипов без изменения частоты дыхания. Наличие хрипов без изменения частоты дыхания не будет говорить о тяжести процесса. Это очень важный момент, который практически на сегодняшний момент нигде не учитывается ни в стационарах, ни на первичном звене. Теперь несколько слов о втяжении нижней стенки грудной клетки. Я уже говорила, что могут быть множество втяжений, но все они имеют специфичность и чувствительность ниже, чем втяжение нижней стенки грудной клетки. Сейчас я объясню, что это значит. Это значит то, что у детей могут быть как грудной, так и брюшной тип дыхания. Но когда они дышат, они расширяются одномоментно. Они расширились, сузились, расширились, сузились. Когда у ребенка возникает ригидность легочной ткани за счет отека, связанного с воспалительной реакцией, бактериальной, вирусной, вирусно-бактериальной, любой генеза, который мы не определим в условиях поликлиники или домашнего, или дома, потому что у нас нету таких методик, то что происходит?
Ребенок вдохнул, но этого не хватает для того, чтобы прошел газообмен. И тогда он как бы начинает помогать себе, резко втягивая брюшную стенку. И получается, что здесь расширяется, а в месте прикрепления диафрагмы, наоборот, уходит вовнутрь. И мы видим постоянные западения с каждым дыханием области прикрепления диафрагмы. Это и будет нижний край грудины. Понятно? Грудной клетки. И это является симптомом уже очень тяжелого состояния, требующего обязательно дополнительного кислорода, потому что здесь уже есть гипоксия, гипоксемия и обязательной госпитализации. Что важно знать? Для того, чтобы сделать вывод о наличии втяжения грудной клетки, она должна быть четко видна и присутствовать все время. Внимательный педиатр может заметить, что когда ребенок сосет грудь, у него тоже происходит такое же втяжение. Но оно не постоянно. Ребенок себе помогает, особенно когда у него плохо проникает воздух через, например, носик, или просто когда он делает очень активные движения засасывающие, у него могут быть такое же втяжение. Но как только он перестал кушать, у него этого втяжения нет. И оно является, конечно, не опасным. Мы говорим о постоянном и глубоком втяжении места прикрепления диафрагмы. И третий момент, который требует оценки, это наличие затрудненного дыхания. То есть укороченного, затрудненного вдоха или очень удлиненного выдоха, обструкции. Сейчас на слайде не очень, может быть, хорошо видно, но это, так сказать, для того, чтобы просто вам представить себе, как в сущности выглядит тот самый алгоритм. Этот алгоритм представляет собой сначала, с одной стороны, слева, те симптомы, которые нам нужно проверить, те вопросы, которые нам нужно задать, а справа, что нам нужно сделать. И, как вы видите, здесь такой светофор. Красный – госпитализация, желтый – лечение на дому, зеленый – можно только симптоматическое лечение на дому, не представляет угрозы для ребенка. И второй ряд, красный, желтый и зеленый, немножко отличается, если у нас есть затрудненное дыхание в виде обструкции, которую можно лечить на дому. Я это для удобства немножко разделила. И вот смотрите, я сейчас вам показываю тоже на слайде. Итак, у ребенка, которому я только что рассказывала, пример, который приводила, у ребенка есть симптомокомплекс, кашель, насморк и температура. О температуре мы уже поговорили, что именно мы должны сделать с самого начала. Теперь мы должны оценить симптомокомплекс кашель. И этот симптомокомплекс кашель начинается с того, что нас интересует, как долго ребенок кашляет. Вы сейчас мне скажете, что можно задавать вопросы, какой кашель ночью, утром, влажный, сухой и так далее. Все это очень хорошо и поможет уточненному диагнозу, когда мы говорим о классическом диагнозе. Но сейчас нас даже не очень интересует, каков вид кашля. Потому что мы будем в основном смотреть, как влияет вот это нарушение дыхания на организм ребенка. Поэтому, в принципе, нас интересует, это острая ситуация или ребенок уже 3 недели кашляет, и вы сейчас решили ко мне прийти вот с этими симптомами. Или если он 3 недели кашляет, то сейчас он изменился, и у него появилась температура. Или у него не было температуры, он 3 недели кашляет. Тогда это совершенно другая вещь, и мы сейчас про другое будем говорить. Поэтому нас интересует острота. Это прежде всего, вы должны спросить, как долго? Мама говорит, вот сегодня начал кашлять. Тогда у нас имеется острое состояние. И мы начинаем с самого начала. Мы считаем у этого ребенка частоту дыхания, мы смотрим, есть ли втяжение грудной клетки, и мы оцениваем, как он дышит. Конечно, мы его слушаем. И вот мы берем вот этот симптомокомплекс и на основании этого делаем некоторые выводы. Итак, если у ребенка есть признаки опасности, если у ребенка есть втяжение грудной клетки, без вопросов мы такого ребенка срочно госпитализируем. Это совершенно ясно, что мы не можем справиться на дому с этим ребенком. Если у ребенка имеется учащенное дыхание, повторю еще раз, то есть если на первом году жизни выше 50, начиная с 12 месяцев до 5 лет выше 40, то здесь вы принимаете решение в зависимости от социальной ситуации. Но в большинстве своем, наверное, при очищении дыхания все-таки на сегодняшний день дети, скорее всего, будут госпитализированы. Но вместе с тем, в некоторых ситуациях
госпитализация или невозможна, или сложна, у нас бывают разные условия. Вы должны понимать, что вы в принципе можете этого ребенка оставить дома, но этот ребенок должен обязательно получать антибактериальный препарат, и вы должны знать, что этот антибактериальный препарат будет получен ребенком тут же. Это, наверное, самое важное, что я скажу. Сегодня очень часто бывает как? Приходит педиатр и назначает антибиотик, если он считает, что это нужно. Так вот, если этот антибиотик не дан сейчас, вот именно сейчас, если он нужен, вот я увидела и дала, то если он может быть дан через какое-то время, то я могу сказать точно, он не нужен. Потому что для того, чтобы нам быть уверенным, что лечение начато, и я рассчитываю на улучшение состояния ребенка, ребенок должен получить первую дозу антибиотика сейчас. И что еще немаловажно, потому что если, например, ситуация, которую мама говорит, хорошо, завтра купим или вечером папа привезет, то тогда мы не знаем, что произойдет с ребенком до вечера, если мы понимаем, что у ребенка может это нарастать с каждой минуты. Тогда, конечно, госпитализация является для нас единственным возможным. Если это реально сделать, то есть дать ребенку антибиотик сейчас, то тогда мы можем его оставлять дома и контролировать ситуацию дома. Почему это еще важно? Потому что мы должны показать маме, как этот антибиотик дать. И если ребенок вырвал после антибиотика, что тоже вполне реально, через сколько времени после дачи препарата и рвоты будет необходимостью повторить дозу и в каком случае это делать не надо. Второе, что мы должны дать этому ребенку, мы должны смягчить ему горло, потому что если ребенок кашляет, у него раздражено горло. Можно смягчить ему горло любым теплым питьем, грудным молоком, просто молоком, маслом, с домашними средствами. Можно ему дать какой-то отхаркивающий сироп. А остальное, вот я хочу, чтобы вы прочитали два важных момента. Проинформировать мать о состоянии, которое требует немедленного повторного обращения. И нам нужно знать, что она знает, какие признаки опасности и ухудшения состояния ребенка и вовремя вас вызовет. Ну и самый лучший ряд, и самый частый ряд, когда у ребенка нету никаких симптомов. У него нет учащения дыхания, у него нет симптомов опасности, у него нет втяжения, у него нет нарушения дыхания. Все прекрасно, у него есть только температура, кашель, насморк. Очень хорошо. У него обычное, то, что называют в народе простуда, или острое респираторное вирусное заболевание, которое мы не можем сказать, какое по этиологии, но ему, собственно говоря, ничего не нужно. Ему нужны симптоматические средства, смягчать ему горлышко, промывать ему носик, и через 5-7 дней все это дело пройдет. Вот и все. Нам нужно только проинформировать маму, в каком случае может быть ухудшение, потому что ухудшение может быть в любой ситуации у ребенка. Все может быть. Но это самая частая наша позиция, которая встречается у подавляющего большинства детей. Я хотела отдельно остановиться еще на таком вопросе, а что же делать, если у ребенка обструкция? Как я уже говорила, в отличие от стридера, обструкция не является острым заболеванием, которое может привести к летальному исходу. Но обструкция очень тяжела для ребенка, и если она не снимается тут же, то обструкция может нарастать, все большее количество бронхов будет сжато, соответственно, наступит гипоксия, гипоксемия и очень тяжелое состояние у ребенка. Поэтому, если мы видим обструкцию, вот мы видим обструкцию, которая выражается прежде всего в затруднении дыхания, при этом она может протекать с учащением дыхания, может быть без учащения дыхания, она может быть с втяжением нижнего края грудной клетки, может быть без. Если мы, конечно, видим обструкцию и втяжение нижнего края грудной клетки, тут без вопросов, это крайне тяжелое состояние. Здесь должна быть цитогоспитализация и мгновенная дача кислорода. Это более даже важно, чем дача антибиотика, потому что ребенок задыхается. Если у нас есть обструкция, но нет учащения дыхания, то это совершенно другая ситуация. Но главное, что мы должны сделать, это ее
тут же снять, потому что от этого будет зависеть наша тактика. Чем мы ее снимаем? Любым бронхолитиком, который может быть у вас в руках или у мамы. Если этого бронхолитика нет, то мы не знаем, что будет через несколько часов. Когда мне, например, приходят с ребенком и говорят, что вот, значит, та же самая ситуация, температура, насморк, кашель, послушал врач, сказал, что там сухие крипы, и назначил нам на завтра ингаляции с бронхолитиком. Я всегда удивляюсь, как он знает, что завтра будет такая степень обструкции? И как он определил, что это обструкция только по наличию хрипов? Я вам уже говорила, что хрипы имеют меньшую значимость, чем другие симптомы, которые, в частности, удлинение выдоха для обструкции. То есть сухие крипы могут быть и не обструктивного характера. Тогда почему это делать через сутки? Другими словами, это нужно делать или сразу, или не делать вовсе. И вот посмотрите, какой алгоритм был предложен в этой ситуации. Если у нас есть затруднение дыхания и есть удлиненный выдох, то сначала мы даем ребенку сильнодействующий бронхолитик, любой, который у нас есть. Мы должны сделать его и снова оценить через 20 минут. Если у нас на фоне дачи бронхолитика прошло, прекрасно, дальше мы опять считаем частоту дыхания, смотрим, частота дыхания меньше или больше допустимой. Если у нас не прошло, то мы повторяем это все через 20 минут. Снова даем бронхолитик. Если у нас прошло после второго действия, мы опять все возвращаемся к тому же, считаем частоту дыхания, слушаем ребенка. Если у нас не прошло, то это показание к госпитализации. Если у нас обструкция на фоне бронхолитика легко проходит, то такой ребенок в условиях, если у него не учащено дыхание, может оставаться дома, и тогда он будет получать вот этот бронхолитик по мере ухудшения и наличия у него затрудненного дыхания, или курсом в течение 5 дней 2 раза в день. Он будет получать смягчающие средства, минимизация всех других лекарственных препаратов, потому что в этом спазме могут играть не только влияние вируса на бронх, но и аллергизация ребенка, особенно если он имеет какие-то конституциональные особенности, например, лимфатический диатез. Если у нас имеется учащение дыхания и обструкция, у нас есть опять же 2 варианта. Мы можем отправить ребенка в стационар, потому что, в принципе, это состояние средней степени риска. Но мы в некоторых условиях, в принципе, мы имеем право оставить его дома, если мы можем осуществить за ним наблюдение, и мы можем тут же дать ему антибиотик, сделать ему бронхолитик, ингалировать ему бронхолитик, и мы можем, знаем как, и у мамы умеет это сделать, и у него будет, и мама будет это продолжать делать, обученная нами, в течение 5 дней, а мы будем это контролировать, потому что мама будет проинформирована, что делать и как определить, что что-то идет не так. Понятно смысл? Тут каждое слово имеет реальное значение. Это не так сложно, но оно имеет реальную позицию, реальное значение. И теперь я подхожу вот к этому моменту и специально сделала слайд по этому вопросу о знаниях и навыках ухаживающих. Потому что без мамы, или любого другого ухаживающего мы ничего здесь не сделаем. Значит, прежде всего, родители должны обучены следить и оценивать состояние ребенка, так как они наравне с медицинским работником несут ответственность за его здоровье. Это вообще сложный вопрос, потому что врач только помогает в данном случае родителям лечить своего ребенка. Поэтому мы эту ответственность делим на 2. И значит, мы должны очень четко его проконсультировать об этом. И мы должны его обучить тому, как оценивать ухудшение или улучшение состояния ребенка.
Что такое ухудшение состояния ребенка? Вообще-то, честно говоря, я во многих очень странах видела эти памятки, которые раздаются родителям, которые вывешены на стенах амбулаторий, где в некоторых даже местах это просто очень яркие и красивые рисунки, для того, чтобы у родителей это было четко запечатлелось, как он должен оценить, в каком случае ребенку не становится лучше, и заболевание течет не так, как оно должно было бы быть при благоприятном исходе. Первое. Температура нарастает. Промежутки между подъемами становятся меньше. Здесь я хочу на этом обязательно остановиться. Не может никакая вирусная инфекция пройти за 2 дня. У ребенка может быть температурная реакция в течение 5 и даже 7 дней. Но если в первые сутки выраженного такого выброса, разрушения вируса и выброса интерферона температура очень высокая, ее чаще всего невозможно сбить. Что нам рассказывают родители? Что они дают препараты, а температура практически не снижается. Я всегда говорю, это хорошо. Не надо ее снижать ниже, чем 38,5. Пусть у нее будут чем сопротивляться. Но на следующий день вот эти высокие вспышки температуры урежаются, и промежутки между ними становятся, например, 5-6 часов, а само снижение температуры самостоятельно или под воздействием лекарственных препаратов становится более длительным. Тогда постепенно у ребенка только дважды был подъем температуры, и это хорошо. И этому мы должны предупредить родителей. А вот если у него было снижение температуры и уже увеличивались промежутки между подъемами температуры, и вдруг она стала снова нарастать, хуже снижаться, и промежутки стали короче, вот это повод снова пригласить врача. Вторым моментом ребенок становится более вялым и летаргичным. В первые сутки, а то и 2 суток жизни ребенок должен и может быть негативным, рыдать, спать долго, мучиться, в общем, издеваться над родителями, но это нормальная реакция. Если после того, как его самочувствие чуть становится лучше, дети же начинают бегать, играть и все прочее, и обычно только на фоне температуры становятся более вялыми и вспоминают, что у них есть родители, там около них стонут и так далее. Стонут в обывательском смысле слова, не в медицинском. Понятно, что это не стонущее дыхание, а просто поведенческий момент. Но если ребенок начинает внезапно спать в то время, в которое он бодрствует, становится более и более вялым, то это повод обратиться вновь к врачу. И если у него нарастает затруднение дыхания, появляется изменение дыхания или появляется его затруднение. Некоторым родителям я, например, обучаю, как выглядит это учащение дыхания и втяжение нижней части грудной клетки. Для некоторых родителей будет достаточно просто сказать, что если ребенок изменил свое дыхание и стал дышать тяжело, позовите меня еще раз. Теперь снова вернемся к тому, какие должны быть знания и навыки ухаживающих. И вот здесь я выделила черным прежде всего вторую по важности момент, что родители должны быть обучены, как проводить лечение на дому. И вот здесь я выписала, а что же они должны, в принципе, уметь для того, чтобы я ушла домой спокойная. Для этого я должна быть уверена, что они знают, как дать антибиотик, если антибиотик нужен. Потому что если он не нужен, так зачем его давать? А если он нужен, то надо точно, чтобы они дали в нужное время, нужную дозу, и чтобы было понятно, через сколько времени, потому что рвота у ребенка может быть даже на сиропную форму, особенно на тяжести состояния. Считается, что если 10 минут между дачей препарата произошло и рвотой, то этого времени достаточно на всасывание антибиотика, и повторную дозу давать не надо. Если она возникла сразу, то нужно в течение 20 минут, успокоив ребенка, дать ему повторную дозу. Надо объяснить и показать родителям, как промывать нос, потому что в ином случае пусть лучше не промывают, чем промывают неправильно, как просушить ухо, если у ребенка отит, как закапать в ухо, потому что все это, если обучить
Так бывает, что обучить некоторых родителей невозможно. Они очень нервничают или им слишком много информации. Тогда нужно выбрать только самую важную информацию, какую нужно. Это касается прежде всего антибиотика и вот вопроса о даче бронхолитика, как провести ингаляцию. Ну и как очень сложный момент при наличии конъюнктивита, как заложить мазь или закапать в глаза. Надо сказать, что это назначение иногда бывает просто невозможно выполнить, если мама не знает, как это сделать. И лучшим является демонстрация педиатрам первой дозы. У нас это не делается нигде, ни в частных клиниках, ни в общем амбулаторной сети, хотя логика этого является абсолютным. Если ты пришел к больному ребенку, и у него есть такие-то симптомы, ты должна провести вот это первое лечение, потому что чем рассказывать маме, лучше один раз показать. И это, между прочим, главная часть, которой вынуждены мы обучать и медицинских сестер, и врачей, потому что врач есть врач, он знает очень много о нозологиях, патогенезе и так далее, но даже дома, когда он выполняет роль мамы, он вот это вот все не всегда умеет сделать. Опыт это показывает, и мы теперь возвращаемся к этому вопросу. Он элементарен, и вы можете вызвать улыбку негодования, что вот сейчас, читая эту лекцию, я говорю об этом, но это такие мелкие практические вещи, которые смогут помочь нам, делать детей здоровыми, уменьшить необходимость всяких их переводов и вообще, так сказать, увеличения количества лечения и прочее. Все это вместе. Для чего это делается? И вот здесь вот последний пункт. Это расположение доверия. То, что мы сейчас, к сожалению, во многом потеряли. Это тот комплаенс, который нужен между родителем и врачом. Потому что если этого комплаенса нет, если вы не уверены, что он будет выполнять, но ведь на сегодняшний день это не только в крупных городах, это и в любых местах характерная вещь. Ну, может быть, за счет только исключая те маленькие там поселки, где один врач, и ему доверяют как Богу. Но в целом, вот если мы возьмем крупные города, вот вызвала врача, потом только он ушел, позвонила кому-то другому, выяснить, правильно ли сказал тот врач. Но потом уже к подружкам и к интернету. И мы никогда не знаем. Я все время спрашиваю, зачем вы, если вы мне, например, пришли ко мне или мне позвонили, зачем вы перед этим вызывали врача? Зачем он ходил, если вы ему не доверяете? Смысл-то какой был? Это, я хочу, чтобы он послушал. Но какой же смысл послушал, если вы в ответ на послушал не будете выполнять то, что он сделал? Как вы можете доверять тому, что он правильно послушал, если вы считаете, что он неправильно назначил лечение? Поэтому вопрос вот этого комплаенса, он тоже жизнится на том, что мы все должны действовать более-менее одинаково, потому что когда все действуют по-разному, то иногда, к сожалению, родители бывают правы в проверке вот этих данных. Я вернусь сейчас к окончанию, уже оканчивая свою лекцию, вернусь к началу. Итак, у нас был клинический пример. Вот этот несчастный ребенок 2 лет, у которого имеется прекрасное среднее физическое развитие, то есть у него хороший статус питания, а это значит, что у него, в общем, достаточно иммунная защита. Он получил полный курс вакцинации, вообще остро заболел, у него 39,6, у него кашель и насморк. Смотрите, частота дыхания его в минуту 34. Вы теперь уже знаете, что, в общем, в этом ничего нет страшного, и это связано только с тем, что у него высокая температура. Частота сердечного сокращения у него 124. Прекрасно. Втяжения нижнего края грудины у него нет. Стридера у него нет, удлиненного выдоха у него нет. Но ребенок, конечно, сонный, плачущий, ноющий. Но как только температура снижается, он начинает играть, бегать, берет игрушки, сам приседает с пола, встает с пола, движение в шее в полном объеме. Вы поняли, для чего я это вам рассказываю. Аппетит у него, конечно, снижен. Он пьет плохо, он мало мочится, но это потому, что у него высокая температура. И стул у него в норме, это тоже важно, потому что часто это... Стул изменяется, но это не тема сегодняшней лекции. Хотя для того, чтобы правильно вылечить ребенка, нужно все это вместе собрать. Аппетит у него снижен, но понемножку он все-таки ест. То есть здесь нету симптома, что он ничего не удерживает. Смотрите, гиперемии барабанной перепонки у него нет. Реакция на трагус отрицательная. И я специально об этом говорю, потому что для оценки состояния ушей, как очень часто воспалительного заболевания в раннем возрасте,
врач-педиатр должен туда посмотреть. И вот раньше, например, когда я училась, это была обычная практика, что все педиатры имели отоскопы и, естественно, могли туда заглянуть и оценить состояние барабанной перепонки. Для этого не нужен лор-врач. Лор-врач нужен тогда, когда я это сделать, педиатр это сделать не может. Но он должен оценить это сразу. При этом помни, что если ребенок плачет, и у него заложенность носа, у него риск гиперемии барабанной перепонки может быть. И тогда ему нужно будет помочь сделать так, чтобы у него не было развития отита, и, соответственно, на 2 дня он может получить капли в уши. Лимфоузлы у него не увеличены, у этого нашего ребенка 2 лет. В принципе, у него лимфоузлов еще практически нет, лимфоидная ткань только начинает развиваться, но мы их оцениваем, потому что если они у него есть и появились, это очень плохой симптом. Теперь вопрос о зеве. Нет такого педиатра, который не заглянет в зев. И здесь я хочу сказать, у всех детей до 2 лет зев слегка гиперемирован в норме. Когда ребенку смотрят рот и говорят, что у него гиперемирован зев, я говорю, да, он, конечно, гиперемирован, другого нет, он отличается внешне от детей более старшего возраста, но лимфоидной ткани еще нет, и поэтому у ребенка не может быть ангины. Но и представить себе, что проникновение вируса произошло другим способом, не как через нос и рот, то есть, значит, там должна быть реакция, она есть в виде ринита, в виде насморка, который, как вы видите, я не очень обращала внимания, потому что это просто ответная реакция, никакого страха она для нас не представляет в остром состоянии, кроме как стекание слизи по задней стенке, которое раздражает и тоже может быть провоцировать кашель. Но, в принципе, вот этот слегка гиперемированный зев не требует никакого лечения. По мере нормализации состояния и исчезновения вируса будет нормализовываться и его ротовая полость. Соответственно, будет уменьшаться там даже минимальное проявление воспаления, которое может там быть. То это весьма сомнительно. Поэтому на основании вот этого алгоритма, о котором я сейчас говорила, что у ребенка острая респираторная вирусная инфекция, его лечение. Надо смягчить горло теплым питьем, надо промыть нос солевым раствором по необходимости, и надо снижать температуру только после 38,5. При стабильном самочувствии лучше снижать более чем при 39 градусов. И тогда мы надеемся, что через 5 дней мы получим эффект. Мы должны проконсультировать мать о рисках опасности. И, в принципе, это все. Мы должны уйти от него успокоенными, с тем, что уверенными в том, что мама знает о рисках опасности, вы с ней это обговорили, вы задали ей вопросы, она вам ответила, что она все поняла. Нам нужно разъяснить маме о том, какой контроль температуры и возможности длительности, и обязательно сказать маме, как кормить такого ребенка. А вот я вам сейчас покажу, что назначено такому ребенку в обычном варианте. Ему назначен антибиотик, промывание носа, називин на ночь, изофра 5 дней, ингаляция с минеральной водой и залваном, сироп от кашля, зодок и нурофен при температуре 38,5. То есть огромное количество препаратов, большая часть из которых вообще для данного ребенка не только не имела смысла, но и могла бы вызвать его ухудшение. Сегодня у нас имеется некая еще дополнительная проблема. Волнение родителей и их привычное понимание необходимости лечить ребенка определяет также высокую частоту вызовов врача, порой которые не обоснованы, эти вызовы врача. И здесь тоже вот тот комплаенс, о котором я говорила. Поэтому при отсутствии каких-либо показаний применения специфических средств, в частности антибиотиков, врач должен очень четко разъяснять родителям, что заболевание может быть и 3, и 5, и 7 дней, но все равно, если нет показаний, то специальной терапии не требуется. И даже наличие, предположим, сохраняющей температуры и кашля не является само по себе показанием к назначению терапии. Я хочу закончить словами Вячеслава Александровича Тоболина. Это для меня это мой учитель и человек, перед которым я вспоминаю с огромным уважением и благодарностью за его привитие для меня любви к педиатрии. Вот он сказал, и это высвечено сейчас на слайде, гораздо больше знаний и ответственности педиатра требуется для того, чтобы снять диагноз
и отменить лечение, чем обезопасить себя продолжением терапии. И я призываю вас помнить о том, что детям еще очень-очень долгая жизнь, и что мы хотим, чтобы они пошли в сад, чтобы они пошли в школу, чтобы они меньше болели, чтобы они были здоровыми, крепкими, чтобы у них было меньше хронических заболеваний. И для этого мы должны помнить самое главное. Назначение любой терапии требует четкого обоснования. И просто так, по одному или двум симптомам, которые нам кажутся важными, это назначение еще недостаточно для того, чтобы, так сказать, ребенок получал какую-то дополнительную терапию. Каков результат вот этой программы и того, что вот внедрение вот этой идеологии, которая в сущности абсолютно не отличается от наших отечественных стандартов понимания лечения детей в домашних условиях, в условиях амбулаторно-поликлинической сети. Первое. Если работать вот так, значительно уменьшится нагрузка медикаментозная. Не будет огромного количества использования средств, иммуномодуляторов, жаропонижающих, капель в нос и так далее. Значительно уменьшится нерациональная госпитализация. Обучение родителей формирует комплайнс, то есть доверие к врачу. Это дает новую систему взаимоотношений родитель, врач и ребенок. Кроме всего прочего, и это, мне кажется, немаловажно, четкий алгоритм действий и занесение только объективных сведений в историю болезни является защитой врача в непредвиденных ситуациях, в ситуациях жалоб, ухудшений и так далее. Если врач все выполняет строго по алгоритму, он защищен юридически. И это очень важный компонент, особенно сейчас в нашей жизни. Заканчивая свою лекцию, я хочу сказать, что мы сейчас обсудили только маленькую часть. И она, в общем-то, еще не по всем компонентам обсуждена. Но ребенок требует только осмотра всего. Потому что мы должны не только оценить ту жалобу, которую дают родители, но и все остальные дополнительные моменты, которые могут быть у этого ребенка. И это касается ушей, горла, диареи, анемии и так далее, что, я надеюсь, будет темой наших последующих лекций. Спасибо за внимание.